Первый способ, когда лента была не обслужена, тяжело вырвать его. Открываешь крышкой, достается патрон, здесь вытягивается. Но если он хреновый был, прицепил, вы так не вытащите его. Потом уже быть дежурный патрон сюда. Ручка заводит. Потом надо ее по-любому вращать назад. Потом это делается вот так. потом делается это вот так. Второй способ. Делается раз, делается два, делается три. Делается четыре, делается пять. Делается шесть время он занимает. Наш способ третий, можно использовать его, к примеру, когда отломана ручка, вот, используем патрон, раз, поднимаем, два, убираем. Раз, видите, ручка осталась сходно положить. То есть я уже время не трачу на эту хуйню. Дальше, я не трачу на вот этот Раз, два, три, бля, я взвел. Этот же патрон сразу кидаю сюда, закидываю в ленту. Я отрабатываю, считаю, его самоприменимость. Раз, два, три.